Круговые танцы эвенов Аллайховского улуса – это тоже как бы очень своеобразный. Круговые танцы не только Аллайховского улуса, да, народов Аллайховского улуса, но и круговые танцы, она очень для нас как бы очень сакральна. Во-первых, круговые танцы. Вот у меня на руках бубен, да, круг. Круг, он символ единства, единения всего. Начало, конец всего, да? Круг. И я вот, как владеющий языка и запева круговых танцев, могу сказать, что круговые танцы народов Севера, она носит обрядово-ритуальный характер. Обрядово-ритуальный танец, и, во-первых, он индивидуальный танец. То есть, почему я говорю индивидуальный танец? Потому что становящийся человек в круг, запевалы, да, который подпевает запеву кругового танца, он является участником этого обрядово-ритуального действия. Потому что для чего это делается? Для объединения, единения, как наш круг, круг нашего бубна. И от запева кругового танца зависит наша жизнь, наше дальнейшее развитие, наше единство, наша суть нашей жизни. Да? Для чего? Потому что круговой танец, он у народов Севера сам разный. И если я говорю, что он индивидуальный, то, конечно, тоже подразумевается под индивидуальный, это то есть как манера исполнения, манера выполнения хода кругового танца. Да? Вот само, как человек вступает на землю, да? Как ходит, как он держится, как он ведет себя, да, в этом действии, движение, то есть, да, ведет себя движение, то есть это весь смысл в этом и заключается. Почему я вот индивидуально? Потому что он не может быть группа, вот не групповой, чтоб не все вместе, а каждый по характеру своего поведения, своего видения, он так и идет вот в круг. Да? И круговой танец именно наших эвенов Аллайховского улуса, он начинается с медленной части, то есть запевала как бы, мы начинаем свой запев с горлового пения, да, горлохрипения, нирген называется, то есть мы можем возгласы издавать звуком, гортанным звуком, да, горловым. Он может быть и быстрым по смыслу танца. То есть, если мы начинаем с медленной танец, то мы начинаем как бы с замедленного горла хрипения, да? Как бы настраиваем на ритм. Если, конечно же, у нас присутствует бубен, то обязательно бубен тоже можно, то есть помощники неподалеку стоять и ударять бубен.
Почему вот начинается запева горлохрипения? Как бы аккумулируем мы центр, да? Как бы начинается ход по часовому, по ходу Солнца, то есть слева направо, да? Ход. С левой ноги заступ первый делаем и на правую как бы опираемся. И левая. Сильная доля на левую ногу идет, да? Для чего вот это горлохрипение? Чтобы почувствовать такт и ритм запева, да? Вот. Она делится на 3 части. Медленная часть, средняя часть и быстрая часть. Вот на медленной части как бы мы, ведущий запевала, держась рука об руку с запевалами, да, вместе по ходу Солнца переступаем, уже образовывая в единый круг, да, как бы начинаем и становимся в круг, и беремся в круг, и хедя медленного запева, да, медленно запевает, и потом, может быть, от запевала зависит, как и о чем будет запевать песню, потому что это импровизационный. Может быть, всех подбодрить вначале, да, как бы, что хорошо, что мы здесь все собрались, беремся крепко за руку и танцуем, да, просто для единения, да, к чему-то, к какому-то действию, да, и вторя запевалы, запевальщики как бы подбадривают его. То есть, да, и, конечно же, по исследованиям других информантов, да, то есть, может быть, говорят, что есть определенные места, где танцуют это хеди. Например, у нас говорят, на нашей местности, в Аллахе, есть такое место, где сопка, и на сопке вот эти все собирались, все вены, те, которые пришли на какое-то празднество, да, ну, мы же люди кочевые, да, и где мы остановимся, мы именно находим ровную, без кочек местность, сухую, и начинаем свое, как бы, наш обрядово-ритуальный танец. Почему я говорю обрядово-ритуальный обряд? То есть на большой сход собираются люди, чтобы отметить какое-то празднество. Это же может быть встреча Солнца, наши календарные праздники, да? Это может быть и цветение тундры, весенний, летний праздник, да? Или эвинек, как таежные, горно-таежные эвены называют эвинек, да? Или же на какой-то сбор, да, сход. То есть на этом сходе проводятся обряды поклонения Солнцу, духам местности, как вот сказал предыдущим, рассказывал, да, или же на какой-то праздник, во время атёла, например, праздника атёла, телят, оленят, да, и собираются и радуются возгласу. Но перед тем, как хеди становиться, обязательно старейшина проводит обряд кормления огня, задабривания духов местности, да, и потом угощение всех трапезой, например, да, оленьих, да, угощают всех друзей, гостей, соплеменников, да, и как бы если взять, что это мы пришли на праздник рождения телят, то обязательно тема должна быть
про оленя, про оленевода, да, например, да, про оленеводов, про оленя, все то, что связано с бытом оленеводов. И как бы с медленной части мы начинаем, и потом немножечко как бы представление это сакральное, если круг, то мы должны все вторить, как бы подготовиться к взлету, да, то есть средняя часть начинается кругового танца, это немножечко темп уже более убыстряется. Хин-мамыкан, тугниканна, туниканна, хэй-джангалда. Вот, хин-мач – это уже давайте убыстряем ход нашего танца, да, ход нашего танца давайте. И возгласы запевалы присутствующие должны слышать и вторить, то есть хором, да, то есть подбадривать его, чтобы дальше он запевал вот этот танец непрерывно. То есть медленная часть, потом средняя часть, и потом все быстрее, средней части все быстрее убыстряется, и здесь уже быстрая часть. Как бы первый, второй, третий ярус достигаем. Первый ярус – это как бы на земле мы, и потом мы садимся как бы по миропознанию эвенов, мы садимся, как бы мы едем на оленях, и как бы подгоняем и оленей, горлохрипения могут быть в средней части, да. Это то есть подбадривание, как бы если сели наверхом на олене или на оленях мы едем, то обязательно присутствует здесь олень должен быть. И он убыстряет, и под темп бега оленя мы убыстряем свой ход кругового танца. И здесь начинается кульминация, финал, высшая точка, самая вершина, быстрая часть. Да? Это то есть перед тем, как получить как бы по миропознанию эвенов, то есть получаем, где быстрая часть, это подготовка к получению благословения Хывки нашего Всевышнего Бога, Хывки, благословение, что мы обращаемся к Нему, дай нам, пожелай нам удачи, мы вот с земли пришли к Тебе получить благословение Твое для нашего дальше хорошей, долгой, счастливой жизни, да, светлой жизни. И обереги нас всех от несчастий, недугов, от болезней, чтобы мы следующий год были здоровы все, и получив благословение Хывки, мы в быстрой части, в убыстренном темпе, получив благословение, уже как бы на быстрая часть, это как бы мы доходим летим, как бы парим в воздухе, чтобы получить благословение в образе или лебедя, или стерха. И потом, получив благословение, точно так же спускаемся уже опять же, или же лебедями, или стерхами, пересаживаемся на оленя, уже средняя часть, да, более такая средний темп, и медленная часть спускаемся на землю нашу, получив благословение от Хывки Всевышнего, нашего божества, уже разносим и медленной частью заканчиваем. То есть
начинается ореол, да? Сперва медленное, среднее, быстрое. Получив благословение у божества Гевки, мы спускаемся точно так же на лебедях или на сирхе, потом на оленях средняя часть темпа, да? И медленная часть спускаемся на оленях уже на землю, как бы в срединный мир. Вот так мы исполняем круговой танец. Ну, конечно же, это каждый запевала имеет свой настрой, свой запев к чему-то, какому-то мероприятию посвященное. То будь рождение оленят, то прихода цветения тундры, наступлением обновления тундры, да, это празднуется наш эвенский весенний-летний праздник цветения тундры, да, или же, например, у горно-таежных эвенов это эвенак может быть, да, и как бы вот в таких случаях исполняется. Но вообще, если мы живем как бы в современном мире, обязательно мы должны соблюдать вот этот канон исполнения, манера исполнения частей кругового танца хеде аллаховских эвенов. И вот я вот сейчас хочу уже провести мастер-класс специальный для специалистов Республиканского дома народного творчества и социально-культурных технологий. Мы сегодня начинаем мастер-класс по круговому танцу хеджа. Мастер-класс проведет носитель традиционной культуры, заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия, уроженец Аллаевского улуса Максим Ильич Дудкин. Спасибо. Но у эвенов Аллахи в основном, как я вот на камеру рассказывал, да, что начинается с медленной части, средняя часть и быстрая часть. Получив благословение у Гевки, нашего божества, мы спускаемся, да, спускаемся, то есть, да, получив благословение, то есть медленная, средняя часть, быстрая часть, да, и получаем благословение. И точно так же с быстрой части как бы замедляем среднюю часть и медленную. Спускаемся на землю. То есть с земли мы как бы едем на оленях, полетели, да, на оленях, как бы подбадриваем оленей своих, как бы, да, к средней части, да, чтобы давайте, и энергичнее, как бы, да, убыстряем ход, да, и быстрая часть уже как бы парим на воздухе, в образе лебедей или же в образе стерха. Это уже быстрая часть. Быстрая часть. И потом получаем, конечно же, благословение Гевки, получив. Мы точно так же в образе лебедей или стерхов спускаемся с быстрой части, и потом пересаживаемся на оленей, средняя часть, и спускаемся на землю, на оленях, на землю. Замечательно. Вот. А сейчас давайте ходы пройдемся, да? Беремся за руки, вот. Для чего вот так? Ну, у нас пружинистые такие. Пружинистые движения, то есть плечи работают обязательно. Плечи у нас. Для чего? Что, потому что это танец, все тело должно двигаться, да? И вообще, вот у нас, вообще, вот наши знатоки говорят, аллаховские вещи, а вот этот танец, он индивидуальный, не массовый. Да? Почему я говорю массовый? Потому что это индивидуальный характер каждого исполнителя. Все же приходят. Не одновременно же все ходят. У каждого ход самый разный. О чем думает, с каким пожеланием пойдет сейчас Гевки за пожеланием, да? В образе чего. И, конечно же, они задумываются и входят в баланс этого запева, да? В такт и
с таким же образом, слушая, как запевает, они приходят, получили благословение и спускается точно так же, да? И, конечно же, этот танец, я думаю, что индивидуальный. Он индивидуальный, потому что каждый запевала не одинаково поет. Это, то есть, антропологическая особенность человека, говора, как он говорит, тоже это влияет в запевах, да? И, конечно же, движение, Значит, да? это Кто как держится. Это подходит не всем. Не всем. Не всем. Да, но это он как бы многофункциональный. Все могут танцевать, но каждый индивидуально, каждый по-своему. Это получается запевать. Да, Ага, вот. хорошо. Сейчас давайте пойдем. Давайте. Ход пойдем, идем и раз, два, Получается у нас? раз, два. Нет, сперва вообще-то вот так, давайте возьмем сейчас за руки. Здесь вы неправильно взялись, то есть, например, вот так берешь, то есть, например, вот ты его будешь поддерживать, например, да? Я если его. плохо. Я его. Да. Ага. А потом, если тебе будет плохо, Ага. я тебя поддержу. Видите Видите как? Ага. Единство. Поддержка да? друг друга. Поддержка друг друга. Хорошо. И вот так держимся, да? И пошли, идем. И раз, два, раз, два. У нас плечи работает, да? Можно? А Максим Ильич, да вот скажи, пожалуйста, повторяющие годовые вот это пение, они должны... Это для чего? Да, это повторяем городовое. Для чего? Это Для мы того, тоже что да, повторяем. вы тоже повторяете, как я, чтобы чувство такта было, слушать ритм. Ага. Ритм запевать. Если не будете слушать ритм, бубна же у нас не будет. Как вы будете? Под мой ритм, да? Поэтому и горлохрипение делается. Ага. Да. Чтобы вы сразу поняли. Ну-ка, мы находим сюда. Раз. Очень хорошо. Так, еще есть ход такой. Раз, два. Вот. Раз, два. Раз, Пятка в пятке, да, тоже? Да, раз, два. А Вот. почему такие движения? Опять же, чтобы как бы, если ноги мерзнут, или они же подошва же туфли, сами, или прилипли, что рыжим клятиками, когда долго танцует. Вот, да. Ну, это можно и Да. погреть, да? Да. Ага. И этим же, опять же, почему у женщин, например, одежда тоже это влияет. У нас же все закрытое же, да? И обязательно женщина чем отличается от мужчин, потому что как колышется вот это Платье. Вот, платье. ну, вокруг вот этого платья, да. да? И как тем, вот когда есть Висит. фартука, да, видите, Украшения, да, звучит, колокольчики могут быть, да, от этого тоже зависит. Значит, вот так что ли? Поэтому характер женщины узнают. Если очень мало, если звучит всякое движение, да? А если слишком сильно громко стучит, значит, да, характер женщины узнает. Тяжелый характер, да? Да, тяжелый характер, и как тут тарапактара. Давай, и вот так. Манна тут. Манна тут. И приседай-ка. Раз, два. Блин, я сейчас почувствую, когда канапе.
Раз, да, давайте идем. И начинаем с левой ноги. Идем и раз, два, не раз, два, раз, два, раз, приседай, раз, два, ходи большой шаг, раз, два, ага. Ну вот Ким Буркини Амасан, он начал как бы по 6-й позиции. Вот, например, может быть, как вот здесь по шаги, ходы, да, Николай, получается, вот, да? Левая ножка, как бы, да, вот по 3-й позиции, да? А он начал сразу маннык. 6-й. Это Юкагирский, Лондон. Ага. Раз, два. Ну, отличие именно венского от югогирского, именно позиция. Да. Это югогирский вход, например, по 6-й позиции. Шаг, там, рия, там, давай, да? И вот так и получается. И также еще, вот мы вперед, как бы, да? Раз, два, вот, стучим, да? Как бы каблуком, да? Можно и назад. Раз, два. Назад, в смысле, Вот, носочки вообще, туда. да, еще раз, два, ну вообще танцуем. Слишком размашисто тоже не двигаемся, как бы от этого тоже влияет. Давайте. Да, влияет женщина как. Это то есть, для чего вот они собирались? Вот, они же для себя пару искали. Пару, да. Да. Вот на таких сходках-то и еще, да, сходках и вот этих мероприятиях обязательно. Создаются семьи. Да. Давайте пойдем. Раз, два и раз, два. Вот удары носочком. Раз, два. А это не имеет значения, да? Вот Да, вот это в медленном темпе, оно не имеет значения. имеет значение, да. Можете весь танец вот так танцевать. Да? Можешь весь танец вот так танцевать, потому что это, я же сказал, Или можно индивидуально. Да, или же можно вот так ходить. Как вам легче? Ну, не знаю. Все, давайте идем. И раз, два, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Ну-ка, сдаете мне сейчас Так, практически. экзамен, да? Так, я сейчас буду ударять. Так, сюда мы можем наполнить. А мы же можем держать на руках ладошки, да? Или- Да, конечно, вот это есть. Вот сейчас как бы с использованием музыкальных Ну, давайте. инструментов. Берем и... А сейчас делайте просто эдя. Просто эдя до сюда дойдите. И потом второй танец, вот второй. До сюда вы доходите, а потом с носочком продолжали, да? Пошлите. Идем и... Перегин нога вперед. Только вперед, да? Только вперед. Идем и... Приседаем.
И... Спасибо, вам все очень хорошо. Молодцы. Вот так. Так, ну вот достаточно, наверное. Да, основной ход у нас получается просто хэви, да? Да, а потом было быстрое, эти 3 темпа. Можно медленной частью просто вот хэви делать, а потом на второй части вот она, и третьей вот уже придет. Вот это на одном уровне должно быть все время, не поднимайтесь. На одном вот. Когда вот это делаем, вот, там и легко, сами себе. Хорошо. Ну-ка, давайте-ка, бьем круг. Медленная, первая, просто глядя, вокруг манара, а потом манара, каблуки, средняя часть и быстро. Третья часть, значит, Да, это быстрая часть, молоточки пошли. А массаж. Давайте идем и быстрая часть. Вообще отлично. Спасибо вам. Молодцы.